Бог, вставай, святая. Надо нам из этой дыры вон. А, Степок? Угу. На неделе и пойдем. Будь скоро. Я все делаю скоро и прямо. Валяй прямо, и все. Пойдем. И хорошо, что скоро. Тут холера, говорят, кругом. А я помирать не хочу. Да брось ты. Ну, а куда? Да куда хочешь, туда и пойдем. Все дороги нам открыты. Хочешь в Ташкент? Жарко там, Сереж. Ну, на Кавказ. Давно хочу. Вот всюду, кажется, был. А на Кавказе не был. Куда дорога, знаешь, какая? Степь. Я люблю в степи работать. Шире. Ну, вот как на море. Воздух. Люди только мразь. Жадные. Ну, да ничего. Не век с ними. Захотел есть, поработал и дальше пошел. Дует тебе ветер навстречу. Выгоняет из души разную пыль. Ни от кого и никакого стеснения. Гляди, парус. Мальва. Драный ты, Сережка. Зашил бы дыры. А ты лучше юбку мне свою дай. Есть какая-нибудь старенькая? Да ты купи себе штаны. О, деньги-то я лучше пропью. Лучше? Лучше. Ну, а как? Ведь попы говорят, что человек должен не о шкуре своей заботиться, а о душе. А душа-то у меня водки требует, а не штанов. На работу пора. Ты откуда в такую рань? На косу ездила? У Василия была. Скажите ему, Василию скажи, Христа ради скажите ему, отец мол, мать одна там, 5 годов прошло, а она все одна да одна, стареет мол, скажи Василию, отцу. Сутой, Яковушка, скоро старухой мать-то будет. Может, жалится он. Все одна да одна. В работе все. Христа ради. Скажи ты ему.
Здравствуйте, Игнат Фомич. Здравствуйте, Игнат Фомич. Здравствуйте, Игнат Фомич. Скоро должно выйдет приказчиков. Придете вечером? Что вы? Люди вы образованные, женатые, о Боге рассуждаете. Красивые вы, до удара в душу. Вы для чего меня в контору позвали, Игнат Фомич? Вон ведь сколько народу вас ждет. Жрать все хотят. Где я видела того парня? С лица он мне знакомый. Мужик, деревенщина. А вы ему работу дайте. Странно мне только. Я не старик, не урод. Мне вот доверено. И любая работница, можно сказать, за честь почла бы. Опять вы за старое, Игнат Фомич. А вы мне лучше книжку дайте. Пожалуйте. Сказание об Алексея. Спасибо. Ну так как же? Скучные у вас книги. Все про святых. Нет того, чтобы про людей. Стало быть, здесь работать хочешь? Да вот, не знаю я. Кое-что найдется, буду. У нас найдется. Отец у меня тут работает. Отца Василием зовут. А ты откуда знаешь? Вот оно что. Гляди. Вон, где отец твой живет. Рыбачью снасть караулит. Здравствуй, отец. Яков. Что-то я смотрю, как-то того оно. Сердце зудит. Ах ты, как же это ты, Нако. А я смотрю, Сережка. Нет, вижу, не Сережка, а это ты. Как же это? Да ты не Юлию, с радости-то. Ну, вы уходите от солнца, а я наберу воды пойду.
Уху будем варить. Я тебе, Яков, такой ухой накормлю. Ну что, сильно постарел, отец-то? Да не, ничего. Я думал, он седее. А у него сидит мало и крепко. Мать-то поди наказу, да поклона с тобой прислала. Известно, а что? Чего? Вадика в деревне оставил. Может, и оставил. Красивые, что ли? Ну, чего молчишь? Лучше меня, али нет? Ну, зачем ты говоришь? А как надо говорить? И смеешь, что ли? Чему? Над тобой смеюсь. Ну, что я тебе? Ну, вот сейчас и уха будет. Поедим, поговорим. Эх, Яков, а? А котомку-то я в лодке оставил. Пойти взять. Пойду. Ну, зачем приехала с ним? Что я про тебя скажу ему? Кто ты мне? Приехал, да и все. Эх, ты несообразная баба, у меня жена дома-то. Мать ему должна была это сообразить. А зачем мне соображать? А как ты давеча завертелся перед ним, ух ты, то-то смешно мне было. Вот, значит, ты и явился. И как это ты надумал? Лошадь у нас пала. Хлеб съели в начале февраля. Промаялись мы с матерью до весны. Ну и порешили ехать мне после пахты сюда, к тебе, на заработки. А как? Денег-то я вам посылал? Велики ли деньги? Избу чинили. Плуг я купил. Велики, не велики, а сколько я их вам за 5 лет переслал? И вот самовольно, без отцового разрешения из деревни ушел. Хватило ума на это. А с хозяйством справиться не мог. То ты сам хозяйство бросил. Ты. Достань-ка ложки, Мальва. Пойти помыть надо. И водку я привезла. А ничего, бабенка-то? Ничего. Знает, где ложки-то лежат. Ничего не поделаешь, брат ты мой. От женщины, как от смерти, никуда не уйдешь. Да мне что? Это твое дело-то. Я тебе не судья. Ну, с приездом. Thank you.
Что мало рад сыну-то? Вон он смеется надо мной из-за тебя. Ну, из-за меня. А как? Ах ты, жалкенький. Что же теперь? Не ходить к тебе, что ли? А? Ну, не буду. Ты ведьма какая. Эх, вы люди. Он смеется, ты тоже. А вы мне самые близкие. Да что ж смеетесь, черти? Чего молчишь? Думаю. Про что это? Так. Сын у тебя. Молодец, парень. А тебе что? Мало ли что. Ты не дури. Ты сегодня сразу, как приехала, играть начала что-то. И улыбочки у тебя такие, и все такое. Смотри, неладно будет. Я тоже с вашей сестрой обращаться умею. А ты, Вася, меня не пугай. То-то же не шути. А ты не стращай. Я избучку дам, коли баловать начнешь. Бить станешь? Ну, что ты за графиня? Ты вздую. Да я тебе жена, что ли? Привык бить жену ни за что, ни про что. Ты со мной так же думаешь? Но нет. Еще я скажу тебе вот что. Ты вот бахвалился, что я без тебя как без хлеба жить не могу. Напрасно ты это. Может, я не тебя люблю и не к тебе хожу, а люблю я только место. Может, мне то нравится, что здесь пусто. Небо да море, и никаких подлых людей нет. А что ты тут? Так это мне все равно. Это вроде платы за место. Вот как? Вот что? Там тебе вот что есть? Молчашку. Обнимала. Маски мне. Я же тебе там. Ты меня любишь, а я ведь думала, что не любишь. Думаю, вот теперь сын к нему приехал, прогонит он меня. Сын тут ни при чем. Какой он мне уставщик? А что я ударил тебя, сама виновата. Зачем дразнила? Ничего, я не сержусь. Ведь любя побил. А я тебе за это заплачу. Ох, как заплачу. А как? Ну-ка. Увидишь. Эх ты, милушка моя. А знаешь, как побил тебя, дороже ты мне стал. Как все на свете устроено. Что грешно, то сладко. Я иной раз задумаюсь про жизнь, даже страшно станет. Особенно ночью, не спится когда. Смотришь, перед тобой море, над тобой небо, кругом темно. Таково жутко. Жутко. Хоть бы ты в ту пору была. Все-таки двое. Что же ты из деревни приехал? Сидел бы на печи, в избе. Кругом далеко, видать. Все четыре стены. И жена рядом. Все-таки двое. Яков. Конца, кажись, нет этому морю.
нежели бы это все земля была. Да чернозем бы, да распахать бы. Это, Яков, хорошо ты сказал. Крестьянин землей крепок. Да куда он на ней жив? Сорвался с нее, пропал. Да разве бы я ушел сюда? Зато тут сытнее и работа легче. А ты здешний заработок считал? Опять же, здесь чужому работаешь, а в деревне самому себе. Надо идти. Куда торопишься? Погоди, вот месяц зайдет. А что месяц? Я и так не боюсь. Не в первый раз мне отсюда ночью уходить. Прощайте. Я простая девка на баштане. Он рыбак веселый человек. Гонит парус белый, парус наливай. Ты еще раньше. А я тебе что за пример? По моей манере будешь жить, трудно будет тебе голову носить. Да что ты меня все стращаешь-то? А что ты на меня глаза пялишь? Да ежели ты... Вот отец узнает эти твои замашки. Отец? Ну что отец? Что ты, купленный его, что ли? Вон ты, малина-то какая. Вкусна, да не про тебя. А и никем я не купленная. И отцу твоему не подвластна. Живу я сама про себя. И ты ко мне не лезь. Потому что я не хочу между тобой и Василием стоять. Понял? Да я что? Я тебя и не трогаю. Тронуть ты меня не смеешь. О, не смею. Не смеешь. А ну как трону? А тронь. А что будет? А я дам тебе по затылку, ты кувыркнешься в воду. А ну дай. А тронь. Так много. Длинного всего много на свете. Парней, например, батюшки сколько. Берись, вот, просыпается. А я ведь в город сегодня собирался пораньше поехать. Да вот пробаловал с тобой. Со мной добра не будет. Да что ты меня все пугаешь-то? Вот увидишь. Как отец тебе? Отец? Ну что отец? Я и сам не маленький, не слепой, вижу. Важность какая. Здесь не те порядки. Он себя тут не стесняет. Ну и меня не тронь. Меня чистым воздухом довольно обвеяло. Деревенскую пыль сдуло с меня. С
скоренько. 2 недели всего приехала, а уж гляди, как разговаривать стал. А что? Я много могу. Я вот возьму, да и отобью тебя отца. А что, думаешь, побоюсь? Я отобью. Вчера Сережка выпил немножко. А сегодня в карманах у Сережки, как в бездонном лукошке. Дай 2 гривны взаймы. Все равно не отдам. Во, ишь ты. Дай. А я твоему отцу не скажу, что ты за его кралей приухлёстываешь. Бри, так он тебе поверит. Что я совру, так поверит. И вздует тебя, а как. Не боюсь. Ну, так я сам вздую. Дашь? Дайте ему 2 гривны. Всего-то 4 пятака. Вот так. Всегда меня слушай. Умным будешь. На пробой души. Ну вот, теперь и выпью. А отцу про тебя все-таки скажу. Говори. И вздуть тебя не забуду. Да за что? Уж я знаю. Ну, а ты за меня скоро замуж пойдешь? Я ведь долго ждать не буду. А ты расскажи, что мы делать будем и как жить. Тогда подумаю. Да ничего делать не будем. Гулять будем. А есть где возьмем? Ну, ты ровно моя мать рассуждаешь. Что да как? Разве я знаю, что да как? Вот я смотрю на море. Море смеется. Волны шумят. Ничего, Сережка. Ходи, знай, по земле и никому не поддавайся. И на сердце хорошо. Пойду выпью. Видишь, какой командир. У нас в деревне такого хахаля живо бы усмирили. Эх ты, порося. Понимаешь ты ему цену? Понимаешь. Да таким цена пятачок за пучок, и то, когда в пучке-то сотня. Тоже. Это тебе цена. А он везде бывал. Скрозь прошел всю землю. И никого не боится. А я кого боюсь? Ну что же ты не уходишь? А куда я пойду? В город хотел. Не поеду. Ну, к отцу поезжай. А ты? Что? Тоже поедешь? Нет. Ну, и я нет. Целый день около меня будешь торчать. Не больно ты мне нужна. Не рады вы мне.
Читаете? Читаю. Не пойму. Чего? Не пойму я. А, что ж тут понимать, это божественное. Зачем он ушел от богатства, Алексей-то ваш? Бросил отца с матерью и ушел. Божье повеление. А зачем это Богу нужно? Чтобы человек непрекаянный болтался. А уж это не нашего ума дело. Когда же вы гнев на милость смените? Обрыдли вы мне. Все обрыдли. А ведь я могу-с. И круто с вами обойтись. Ну, говори. Уволю. Выгонишь? Не выгонишь. Одна же ведьма. А не надо. Thank you.
Ишь ты где? А ты меня давно ищешь? Да разве я тебя искал? Тебе хочется книжки читать? Мне? Угу. Не. Чего там? А я люблю. Вот выпросила у приказчика. Про что это? Про Алексея, Божий человек. Что, ты поп, что ли, про святых читать? Да он не святой был. Он юноша был. Родители у него были богатые, важные. А он все бросил. Ушел от них. От богатства, от своего счастья. Бродяжничал. Потом вернулся к ним, нищий, оборванный. Жил на дворе у них вместе с собаками. Не говорил до смерти своей, кто он. Зачем это он так? Да кто его знает? Я вот когда одна и тихо, все плакать хочу или петь. Только песен я хороших не знаю, а плакать стыдно. Да ты послушай, что я-то скажу. Парень я молодой. И дурак. Да разве тут ум нужен? А только вот что я тебе скажу. Желаешь ты со мной или нет? Не желаю. Чего? Ничего. Да ты не дури. Пошел прочь, Яшка. Ну, ежели ты так, мне плевать. Вас тут много. Думаешь, ты лучше других? Щенок. Гуляли? Ладно. Пойдите вы все к черту! Готово! Ну, отчаливай. Что в воскресенье не было? Нельзя было. Пьян был? Нет, следил за твоим сыном, да за его мачехой. Нашел заботу. Малые они ребята, что ли? Хуже. Один дурак, другая юродивая. Это Марьва юродивая? У нее, брат, душа не по телу. Подлая у нее душа. Эх ты, да ни черта не ты, ни Яшка, понимать не можете. Вам только баба была, характера вам ее не надо. А ведь в характере весь цвет у человека. Без характера баба, без соли хлеб. А ты что ее все хвалишь? Сватать, что ли, пришел? Так я ее сам давно усватал. Слушай, я знаю, что Марьва живет с тобой. Я тебе в этом не мешал. Не надо было. Но теперь этот Яшка, сын твой около нее, вертится. Так ты вздуй его. Докрасно, слышишь? Не то я сам вздую. Ты мужик хороший, дурак дубовый. Я тебе не мешал. И ты это помни. Он что? И ты тоже за ней? Тоже. Кабы я знал, что тоже, я бы вас прямо всех пошибал со своей дороги и конец.
то куда мне ее? Так чего ж ты путаешься? Чего путаюсь? Да черт знает чего. Баба-то она такая с перцем, нравится мне. А может, мне ее жалко, что ли? Чудно что-то. Ответ верно. Она баба славная. Вертячка только. Ехал. Но я ему задам. Ишь, щенок. Мне он не по душе. А он ластится к ней. Вот увидишь, клином он войдет между вами. Эй, беги! Эй, ребята, к неводу! Якова, скажи, что побывал ко мне. Ладно. Ты что, Василия бросила, что ли? Не знаю. Сердита я на него теперь. За что? Побил меня. Ну, и ты далась ему. Ай-яй-яй. Кабы захотела, не далась бы. Ну, к чего ж ты? Не захотела. Крепко, значит, любишь. Никого я не люблю. Врешь, поди-ка. Для чего мне врать? Так ежели ты его не любишь, как же ты ему позволила бить тебя? Да разве я знаю? Чего ты пристаешь? Ты знаешь, чего хочешь?
мне всегда хочется чего-то. А чего, не знаю. Я вот иной раз села бы в лодку и в море. Далеко. И чтобы никогда больше людей не видать. А иной раз так бы каждого человека завертела, да и пустила волчком вокруг себя. Смотрела бы на него и смеялась. Да жалко мне всех. Пуще всех самое себя. Ты избила бы весь народ, а потом бы себя страшной смертью. И тоскливо мне, и весело бывает. Ты думаешь? Вон оно что. А кто думает, тому скучно жить на свете. Надо всегда что-нибудь делать. Чтобы вокруг тебя люди вертелись, жизнь надо мешать чаще, чтобы она не закисла. А знаешь, мне иной раз кажется, что если барак ночью поджечь? Вот суматоха была бы, а? Какая? А хочешь, забавную штуку сыграем? Ну? Ты этого Яшку раззадорила здорово. А, огнем пышет. Трави его с отцом. Ничего ведь от этого не будет, подерутся только. Тебя же Василий бил. Вот и пусть ему его же сын за твои побои и возместит. А за что ты их не любишь? Я? Василий ничего, мужик хороший, Яшка дрянь. Ну ты подумай, неужели неприятно смотреть, когда люди ребра из-за тебя друг другу ломают, а? Из-за одних только твоих слов. Сережка! Сережка! Степов захворал, лежит в бараке. Все его боятся, говорят, может, холера. Тебя зовет. Воды принеси. Кавказ, Сережа, не видать мне Кавказа. А
Еще раз помянем душу раба Божьего Степана по прозвищу Степок. Все никак не пойму. О чем? Вот был Степок. Родила его мать по воле Божьей. Ладно, супротив этого ничего не скажешь. Научился он сапоги точать. Это зачем? Как будто кроме него мало сапожников было. Вот он это понял, бросил сапоги шить и пошел в босяки. Стал босиком и помер. И что же? Не поймешь, зачем жил. Ты чего? Вот и ты, Сережка, задумался. Давеча говорил, кто думает, тому скучно жить. А теперь сам задумался. А на меня иногда тоска находит. Такая тоска, что невозможно в ту пору жить. Совсем нельзя. Ну, как будто я один человек на всем свете, и кроме меня нигде живого нет. Я, может, от того и к Степку привязался. Все легче было, когда тоска найдет. Голубиная душа была. 5 лет с ним. Никто мне его не заменит. А я? Ты баба. А много ты таких баб видал? Характер у тебя, конечно, есть, но... Какой же из бабы друг-бродяга? Ну, я ведь только и люблю, что работать, доходить по земле. Ведь мы сейчас со Степком на Кавказ шли. Еще водки! И не жалей! Поминки справляем! А жадный ты, Яшка, нехорошо. Как на деньги смотришь. Так ведь вон он сколько заработал, а все одно пропьет. Эх, ко мне такие деньги-то. Свобода. Ну, а что тебе свобода? Ну как, сам себе хозяин. Пошел куда хочешь, делай что хочешь. Дом себе отгрохал. Лошадь. Хорошая. Хорошая лошадь. И корову. Корову, овец. И птицы разные. И птицы. И полюбили бы меня девки. Ох, как. Любой бери. Нищий. Войлок. Тут и денег-то таких нет. Глуп ты, как пень лесной. Один раз на свете живем. О! Гармонист! Лесовую! Русскую! Thank you.
Отец велел тебе приехать. Злится он на тебя за Мальву. Эх, и вздует он тебя за твои шашни. Так оттянет за уши, что они паршину величиной будут. Остань. И Мальву грозит избить до смерти. И она это знает. И уж не знает. Да, конечно, знает. И поэтому боится отца. Потому тебе и не сдается. Но. Ну, тогда поеду, поговорю с отцом. Не боюсь я его! Дал вас. Ух ты! Напугали вы меня, Игнат Фомич. Меня пугаться нечего. Мне без вас жизни нет. Уж вы лучше меня никого не нашли. Лучше вас Бог не даст. Я от жены уйду. Дом брошу. Пойдете вы со мной? Куда? Куда прикажете? Будем вместе жить. Это вы твердо решили, Игнат Фомич? Как перед Богом. Из-за меня решили? Зря. Как мы с вами жить будем? И что за счастье у нас будет? Нужды вы знать не будете. Я человек ловкий, торговый, бывалый. С весьма денежными людьми знаком. Я при вас жить буду. Со мной? Нет, при вас. Погодите, послушайте вы меня. 3 года как-нибудь перебьемся, а там я свое дело заведу, и будете вы на промыслах хозяйкой. Не это мне нужно, Игнат Фомич. Не это. И не уговаривайте меня больше. Я упряма. Захочу погасить солнце, так влезу на крышу и буду дуть на него до последнего вздоха. Так что не уговаривайте. Мне вольготно, свободно. Всю жизнь так и проживу. Нет уж. Я, может, на Кавказ пойду. А с вами одна тоска была.
Нечего тебе тут шалыганить. Лето прожил, ступай в деревню. Его рожу кривишь. Отец говорит, а ты смеешься? Один будет. Отцу не налил. Проси в субботу расчеты. Марш домой. Слышишь? Не пойду. Я тебе говорю или нет? Забыл, что я могу с тобой сделать? Забыл? Ничего я не забыл. Ты-то помнишь ли? И твое дело учить меня. Не тронь, не тронь. Здесь не деревня. Учать! Я тебе везде отец. Здесь волость не выпаришь. Нет, ее волость. Я выпарю. Ну а как же? Здесь все ровня. Ты рабочий, я рабочий. Ну что? Ну чего ты на меня взъелся? Думаешь, не понимаю? Да ты сам сначала. Смотри! Отца! Отца! Ты что? Отца! Отца! Ой, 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 не трогай! Будь ты проклят! Постыдился бы! Седой уж! А из-за бабы-то он как озверел! А в деревню я не пойду! На-ка, выкуси! Сам туда иди! Нечего тебе тут делать! Проклят ты от меня вовеки! На сетра, значит? Да, верст за 40. Лёшка! Чего ты мне кормухочками запариваешь? И Яшка едет. Ага. И ты с ним. Посылают с трепухой. А я на косе был. Не знаю, что у них там было. Пришел я, а Василий один сидит в шалаше и водку пьет. Прямо из бутылки. А бутылка по зубам стучит, и водка на бороду льется. Только и сказал, стар я, однако. Ну вот и поссорила я Василия с сыном. А зачем? Не знаю. Одиноко. Скучно здесь стало. Пора мне из этой дыры вон. Уйду я. Люблю я бродячую жизнь. Собачья жизнь. Непрекаянная. Оно, конечно, и голодно, и холодно. Но зато свободно уж очень. Хоть голову себе откуси, никто тебе слова не скажет. Мальва! Мальва! Больше, значит, не увидимся. Ну, прощай. Thank you.
довольно. За неделю весь запас кормила. Ну, не весь. Вот что. На денег за харча не поедешь. Мальва на денег едет. Кто в подмогу с ней? Меня пошли. Никого не надо. Сама справлюсь. Нельзя. Все с часов шесть тебе морем бежать. Годится? Пусть едет. Посмотрим, что будет. Сладкий. Сладкий. Да у тебя все сладкое. Вчера у нас было хорошее. Эх, в обед угодили. Так-так. Подожди. Стал быть, прощай. Сережка. Вот воротился из дальних стран возлюбленный сын наш Яшка. Драть с него шкуру на барабан, как овчину с барашка. Выходит, зря я с тобой прощалась, Сережка. Со мной прощалась, а Василий уходит. Куда? Ухожу я домой, Яков. А ты? Остаешься? А чего нам вдвоем дом делать-то? Как хочешь. Я маленький. Только ты того. Помню, что я протяну недолго. Жить-то, может, и буду, а работавши не знаю, как. И помни, мать у тебя там есть. Да чего там, я знаю. Прощай, Сергей. Случится тебе быть на Волге, может, заглянешь. Симбирского уезда, деревня Мазла. Никола Лыковской волости. Ладно. Я забреду, коль случай будет. Прощай, милый человек. Прощай, Мальва. Прощай, Яков. Прощай. Ты про мать-то помни. Да чего там? Ну, вот и все. Не поминайте лихом. Да, котелок-то, Серега, я в песке зарыл. Под кормою зеленой лодки. А на что ему котелок-то? Он на мое место определен, туда, на косу. Прощайте ж, братцы. Иду я. Да ну, погоди. А ты посиди со мной. Да ну, ну чего дуришь? Я не дурю, а ты сядь. Ну чего тебе? Ты помолчи. Я подумаю и скажу. Дал бы хоть табаку на папироску-то. Нет от меня табаку тебе, дураку.
Вася. А ведь я нарочно поссорила тебя с Яшкой-то. Зачем это? Не знаю. Так. Хорошее сделала дело. Ведьма ты, ведьма. Бога не боишься, стыда не имеешь. Что делаешь? А что надо делать? Поди прочь, уйди! Расшиб бы я тебя, убить бы мне тебя. Погоди, налетишь еще, сломят тебе башку. Ну, полно. Прощай. Проводила. Жалко стало. Ну, пойдем. Не тронь. Да чего, ты чего? Я тебе в наследство от Васьки не досталась. Да. Не было у нас с тобой ничего. И не будет. Понял? Будем говорить прямо, Яшка. Если ты к ней приставать будешь, и забью вдрызг, а пальцем тронешь, убью как муху. Хлопну по башке, и нет тебя на свете. Да погоди, она сама. Цыц, и все тут. Ну, чего буркало пялишь? Обиделся, кутенок. Ну, зачем я тебе? Я ничья, как чайка. Куда хочу, туда и полечу. И никто меня не тронет. И дороги мне не загородить.